Не, просто рассказать у нас не проканает. До нас харассмент еще не дошел. Хороший шантаж, он подразумевает документы. Ничего себе! Привет! Привет. Прям всем классом пришли? Да, ты что, нас помнишь? Да, конечно, вы что, я помню всех. И все, да, Гыча? Ай, так. О, Димон! Это правильно задело. Корчок, целый прокурор. О! Так точно, прокурор. Гадюка Ивановна, вы все ниже и ниже. Ладно. Фролова. Я Петрова, вот Фролова. Фролова! Хорошо выглядишь, Фролова. А знаете, в чем самый прикол?